Друзья, всем привет! Сегодня у нас 20 июля 2019 года. 5-й час, наверное, уже вечера. И вот мы с соседом, Василий, вы уже знаете его по ролику «Рыбалка с соседями», решили на часок прокатиться, собрать грибов на жареху. Остановились вот буквально 500 метров от деревни. Вот тут вот едем недалеко. Ну вот буквально немного прошлись, уже 2 грибочка вот таких мы собрали. Ходим по бровкам вдоль опушки вот леса. И съездим еще до моего заветного места, где бывают растут белые грибы. Посмотрим, что из этого получится. Поехали по грибам. Так, друзья, сделал небольшой кружочек. Вот моя машина. Василий где-то там. Не могу не показать вам вот этого красавца. Вот он спрятался. Но я его увидел. Вот такой вот малышочек. Вот так вот. Нормальный. Вот такой вот красавчик. Влезай в кузовок. Ну а мы идем дальше искать. Ну вот, друзья, такое вот прекрасное место. Вот такой вот обрыв. Наша буровая, наш несмолкаемый фонтан. Вот здесь течет, вытекает. И вот такая красота наша Печора. От берега до берега. Вся залита. Вся в половодье. Ну, естественно, никакой рыбалки. А что мы остановились, а что мы включились? А это вот там вот внизу я заметил грибочек. И походу он белый. Вот он. Вот он, красавчик. Вот он стоит. Сейчас мы идем к нему. Сейчас мы посмотрим, чего он стоит. Грибы были, потому что точно белый гриб. Вот он. Не боровичок, а лесной. Такой вот белый гриб. Пойдет. 4-й грибочек. Идем дальше. Ну что, думаете, я грибы нашел? Не. Я нашел вот столько картофеля. Тут ни много ни мало, ведер 30, наверное, если не 50 картошки. Все скинуто. И сами не съели. И не отдали тем, кто скотину держит. Просто взяли, выкинули. Как-то вот так. Не получилось продать, видать, или что, я не знаю. Хотя картошку спрашивали, картошку искали. Не знаю, что народу нужно. Сажают, трудятся. Потом берут, выкидывают. Бардак. Впрочем, везде. Так, очередное включение. Издалека заметил. Вот такой вот бугорок подошел. Это был просто здоровенный белый гриб. Вот он был какой червивый, но не зря сюда пришел, потому что рядышком растет вот такой вот красавец. И сейчас мы его заценим. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Уберем мох. И сейчас мы посмотрим, как он вырос. Интересно. Вот так вот отрежем. Во. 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 Во, друзья. Вот это грибище. Не зря я пришел к этой ножке. Нашел вот такой грибочек, красавец. Идем дальше. Итак, друзья, у меня опять удачная находка. Но это чуть позже. А для начала хочу спросить, кто знает, вот это что за грибы. Солянки-то по-любому солянки. Я их не очень-то собираю. Вот такой вот грибок. И вот такой грибок. Может быть, это груздь. Не знаю, я в грибах вот таких не силен. Я знаю, что
якчак только я собираю. На бару такие грузди белые. И волнушки еще собираю, бывает. Так что я их не беру, потому что кто знает, их возьмет. Но теперь вот он красавец мой. Вот он, сейчас покажу. Сейчас покажу я своего красавца. Вот он боровичок. Вот он красавчик. Вот он мой хороший. Вот он. Вот он. Вот с такой толстой ножкой. Вот так вот. Ну, красивый? Красивый. Вот так у меня уже 3 белых получается. И 2, 3. 3 подосиновика. Так что без жарехи мы уже не останемся. Смотрим, что здесь рядом. Может быть, рядышком еще что-нибудь найдем. Немного опоздали, потому что на Барово там прошлись. Очень много срезов. Гриб был. Были и белые. Вот такие толстенные ноги. Но уже много погнило. Видать, первая партия вырастала пораньше. Идем дальше. Вот очередной переезд. Поставили вот машину. Только зашли. И сразу 2 белых грибочка луговых. Сейчас посмотрим. Ну-ка, Вась, посмотри, как они там. Целые, не целые. Червивые, не червивые. Ножки-то целые, наверное, должны быть, нет? Да, вроде целые ножки. А это красноголовики даже, не белые. Под эти. Подосиновики. Нет. Червивые. Червивые. Ножка. Ну-ка, ножку посмотри. Нет, ножка целая там вроде, видишь. Ну, тогда это, ложи пакет. Вон, а второй-то, наверное, по-любому целый. Вон такой красавчик. Второй красивее. Что за пену сверху напускали? Видишь, типа слизи-то. Это целый должен был, я резал, наверное. Нет, тоже. Мякоть-то это, зубья можно убрать и все. Мякоть-то потом. Ну, дома почистил бы. Хоть так на жареху насобирать. А нет, зубья это, да, червивые все. Угу. Ножку только опять. Ножка тоже уже начали грызть. Тепло, видишь, мух много. Нога целая, да? Я есть немножко тоже. Мне тоже, видишь, погрызли. Ага. До середины. Ну ладно. Пойдем дальше. И немного в лес, и вот он. Очередной красавец. Подосиновик. Вот такой вот малышок. Тверденький. Ладно, берем. Конечно, мы его берем. Дома с ним разберемся, пока резать не будем. Ищем дальше. Вот такой вот густой лес. Вот это я грибище нашел. Уже выползает вон уже, наверное, не первый день. С треском, наверное, из-под земли. Аж кучу веток на себе несет. Сейчас глянем мы. Смотри-ка, никто его не заметил, да? Ну, вот он какой здоровый. Вот он какой здоровый, здоровенный, просто здоровенный. Вон, он бы еще выше вырос, но ветка уперлась, вот ветка. И не дает ему расти. Вон, здоровенная ветка сверху придавливает. И он получается как вот ковбойская шляпа. С проталинкой. Но навряд ли он, конечно, у нас целый. Посмотрим. Старый уже, походу, старичок. Старичок-боровичок. Ну-ка, на-ка, Вась, подержи камеру. Нормально я отрезал. Корневище, блин. Смотри-ка, целый, да? Не? Да, пойдет он. Дома почистит. Подумаешь, если даже и там несколько дырочек есть. Вроде как целый.
А там видно будет. Ну-ка здесь. Целый, смотри-ка. Да пойдет дома. Помоют, порежут, да и вот с одного гриба и жареха и будет. Разберемся. Вот смотри, на пол ведра 20-литрового. Вот это грибище. Ну а мы едем дальше. То есть пока идем, потом проедем и посмотрим. В принципе, одна жареха есть. Еще одну жареху соберем, чтобы всем было по жарехе и домой. Сегодня надо еще съездить на речку. Все-таки я нашел своих гостей, которых ждал. Они уже в палатке балдеют. Так что отвезу я их на речку. Так что не прощаюсь. Ну вот, за грибами мы сегодня уже сходили. Видел я своих гостей, которых я хотел отвезти на рыбалку. Они поставили палатки, отдыхают. Короче, они отказались от поездки. Сказали, мы и здесь отдохнем. Ну и ладно. А мы вот таким прекрасным вечерком с Ромкой решили выехать на речку с разведкой. Вода весенняя, берегов нет. От кустов до кустов, как мы видим, все залито. Просто с разведкой. А заодно подниму 4 продольника, которые я в прошлый раз Сашкой закидывал. На тесто они так ничего не поймали. Закидывал на червей, поймали одного подвязка. Съемок не проводил. Так что теперь пробуем поймать что-нибудь на червя, на удочку. Спиннинг покидал, не берет. Поднимаем продольники. Коротаем вечер. Что, рыба не клюет, несмотря на прекрасную погоду. Клюет только голянчики. Вон, у Ромы поклевка. Ничего никак не... Речи подсекай. О, поймал голянчика. Я тоже одного голянчика поймал. Их здесь тысячи. Попробовал половить на голяна, на малька, то бишь. Поклевок не дождался. Хотя вот такое место классное. Вот идет река. Тут такая куря, заводь получается. И кусты. Вдоль кустов тут рыбы. Ну, есть тут рыба. Есть 100%. Потому что ее не может здесь не быть. Но не берет. Не берет ни на червя, не берет ни на малька. Клюет только гальян. Окунь, язь, щука не хотят брать ни на что. Кидали блесну, кидали виброхвост. Кидаем малька, кидаем червя. Тишина. Надо будет подождать, пока начнется спад воды. Сегодня первый день без дождя. А дождевая вода, она недолго будет держаться. Надеюсь. Вот, 1-2 метра упадет и будет все красиво. Ну а пока еще минут 5 покидаем и пойдем снимать продольники. Была поклевка окуня. Хорошенький такой окунь, грамм на 300. Клюнул на вертушку. Но до лодки не дошел. Ушел. Сорвался. Вон проплыли сейчас с кострища. Вода сейчас ровно такая, даже чуть-чуть больше. Буквально ненамного. Какая была в ролике «Веселая рыбалка с друзьями». Вот, тогда мы тоже... Тогда у меня стояли продольники. Оп, блин, зацепился об кусты. Опа. Порвал, что ли? Порвал. Порвал блесну. Так, надо запомнить место. Так, запомнить место и найти, когда вода... А? На поверхности. Да не, навряд ли. Вот. Вода была точно такая же. И точно так же не клюет. Когда продольники работали, сейчас они не стоят. Там вот возле тех кустов клюнуло кусок.
вода прет, смотри, видишь? Песок по воде плывет, значит вода прибывает и прибывает еще. Бешеными темпами. Ладно, постоим, покидаем, может окунь клюнет. У меня вот там же клюнул окунь. Вода просто прибывает бешеными темпами. Сейчас я нацеплю виброхвост. А ту блесну я потом постараюсь найти. Она, в принципе, будет на суше скоро уже. Так, блесна оборвалась. Поставили виброхвост. Поставил, что нашел. Красную головку. Желтый вибрик. Ну не желтый, а зеленоватый такой. Прозрачный. Сейчас попробуем на него. Вон плещется, видишь, это язь. Плесканулся там. Не крупный, или сиг, или язь, одно из двух. Опа.